Якутия – одно из самых удивительных мест на карте России. Здесь переплетаются между собой народные традиции и передовые технологии. Это идеальный мир для путешественников, интерес которых привлекают национальная кухня, самобытная культура, увлекательные исторические экскурсии, и все это оставляет неизгладимое впечатление от этого северного края. Самое главное событие лета в республике – это древний национальный якутский праздник Исэх. Слово «Исэх» означает «изобилие». Он празднуется ежегодно в начале лета, так как у народов Саха исчисление Нового года начинается с июня месяца, с приходом тепла и возрождения природы. Этот праздник связан с культом солнечных божеств и плодородия. Во время этого мероприятия у туристов есть возможность окунуться в традиции, культуру и самобытность народа Саха. 22 июня – самый длинный день в году – день солнцестояния. Он служит сигналом к началу организационного ритуального праздника Исэх – встреча Нового года. Во время Исэха наиболее полно раскрывается внутренний мир народа, который посредством древних, священных ритуалов и обрядов отображает его образ жизни, нравственные принципы, обычаи и мировоззрение, выражающее торжество гармонии между человеком и миром. Национальный праздник Исэх – это уникальное духовное богатство якутского народа. Исэх оставался и остается той уникальной культурной нишей, где сохраняется этническая специфика народа, национальная одежда, пища, праздничная утварь, ритуальный комплекс, музыкальная культура, фольклор, традиционное мировоззрение. Исэх – долгожданный праздник для народа Саха. Его ждут целый год и заранее готовятся к нему. Шьют праздничные наряды и делают убранство. Это не только правила этикета, а дань традициям народа. Дорогих и уважаемых гостей на празднике угощают священным напитком – кумыс. Кумыс у якутов – священный богатырский напиток, и его подношением чтят небесных божеств на празднике. Во время Исыха проходят разные мероприятия – концерты, конкурсы, спортивные состязания. Ежегодно на городском празднике Исэх Туймады проводятся состязания ботуров, игры Дыгына. Это престижные, захватывающие древние спортивные соревнования по национальным видам спорта. В нем принимают участие мужчины из всех районов республики, чтобы выявить, кто из них самый сильный, ловкий, сметливый. Победители этих игр удостаиваются высоких почестей, а их имена с уважением передаются из уст в уста, становясь национальными героями. Ключевой момент на празднике – это встреча восхода солнца, его первых лучей. Считается, что через солнечные лучи люди восполняются энергией, силой и очищаются от всего греховного, что накопилось за год. На праздник в Якутию приезжает множество гостей из других регионов России и представители различных стран, чтобы прикоснуться к уникальной якутской культуре, ее обычаям и традициям, которые чтятся и передаются из поколения в поколение. Как многим известно, Республика Саха-Якутия – самый холодный регион северного полушария. Здесь рекордная по продолжительности и низким температурам зима сочетается с жарким летом. Второе главное событие в республике – это всероссийский фестиваль «Зима начинается с Якутии». Фестиваль на протяжении многих лет радует жителей и гостей республики, даря новогоднее настроение, веру в сказку и волшебство. По сложившейся доброй традиции, ключевым праздничным событием фестиваля становится церемония зажжения главной новогодней елки республики и первой новогодней елки страны. 1 декабря на центральной площади города Якутска, где дают старт новогоднему шествию по всей стране. Именно в Якутию, в царство вечной мерзлоты, ежегодно приезжает Дед Мороз из Великого Устюга, чтобы принять символ холода из рук Чисхана, якутского властелина зимы. В основе концепции проведения праздничных мероприятий лежит идея единения, обмена культурными традициями народов Якутии, продвижения самобытной культуры и традиций народов Севера, поддержки народных инициатив, позиционирования города Якутска как всероссийской столицы холода и культурной столицы Арктики. На данный момент фестиваль входит в топ-5 лучших событий зимы в России. Фестиваль радует всех такими крупными традиционными мероприятиями, как праздник Строганины, гастрономический фестиваль «Вкус Якутии», международный конкурс ледовых и снежных скульптур «Бриллианты Якутии», конкурс красоты «Снежная краса», ярмарка меха, тепло Якутии
и много других ярких событий. Каждый гость, приехавший в Якутию на фестиваль, должен обязательно посетить праздник строганины. Строганина – это свежайшая сырая рыба шоковой заморозки. Для этого блюда используются благородные породы рыб, обитатели таежных рек, такие как муксун, чир, омуль, нельма. Рыбу нарезают тонкой стружкой или брусочками, добавляют в нее приправы и подают в холодном виде. В свою очередь, презентация лучших блюд якутской кухни народов Сибири, Арктики и Дальнего Востока проходит на фестивале «Вкус Якутии». Здесь лучшие рестораны соревнуются в приготовлении и презентации блюд народов Севера. Этот фестиваль проходит с очень большим размахом, так как тонкое искусство северной кухни не оставляет равнодушным ни одного гурмана. Также особое внимание уделяется международному конкурсу ледовых и снежных скульптур «Бриллианты Якутии». Якутский лед и снег привлекают в столицу республики лучших мастеров своего дела со всех концов земли, а местные якутские мастера по ледовым скульптурам являются одними из лучших в мире в этом направлении, и каждая созданная ими ледяная фигура уникальна. История меха в Якутии берет корни со времен ее заселения. Меха, блестки, бисер в шикарных зимних нарядах являются обязательным атрибутом фестиваля. Все это вы можете увидеть в главной ярмарке меха «Тепло Якутии». Ежегодно, чтобы почувствовать новогоднее настроение, ощутить настоящий холод, на фестиваль съезжаются многочисленные гости, журналисты, блогеры, представители индустрии туризма и гостеприимства из многих других стран. И сегодня Всероссийский фестиваль «Зима начинается с Якутии» наряду с национальным праздником Исэх является одним из самых ярких и красочных мероприятий событийного туризма.